Сегодня последний день перед каникулами, а потом халява. Рано радуешься, нахлебник. Ты вообще свои оценки видел? На грани двойки по каждому из предметов. Если ты умудришься получить сегодня хотя бы одну, то ты останешься на летнее задание, и помимо этого я надеру тебе жопу вот этим веником, предварительно обмотав его колючей проволокой, облив бензином и подожгя. Ты меня понял, сын? Да, мама. Ну вот и славненько. Надо срочно придумать хитрый план. Эврикана! Говоришь, линолеум скользкий? Угу, ударился, блин. Что-то у меня голова болит, мам. Можно я в школу не пойду? Ерунда, позавтракаешь и пройдет. Но у меня голова кружится. Ты преувеличиваешь, иди хавай. Но я потерял 3 литра крови. Хорошо, мам. Так, ладно, давай разберемся, как разумные люди, как мужики. Ты прекрасно знаешь, что если я пойду в школу, то 100 пудов умудрюсь получить парашу. А если я останусь дома, то ничего плохого не произойдет. Ведь это разумно. А ведь вкусный был. Блин, весь день придется сидеть на стреме и не палиться. Интересно, на сегодня вообще что, не задавали? Итак, проверим домашнее задание. Твою мать! И отвечать у нас будет. Пожалуйста, только не меня, кого угодно, женщин, детей, бобров, но не меня. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Зеков, ты отвечаешь. Одну минуточку. Бляха-муха! Во! А какая тема? Перл-Харбор. Бляха-муха! Хотя постойте. 1941 год. Утром 7 декабря японцы устраивают хитрозадую атаку военной базы Перл-Харбор. Сонные америкосы в трусах и носках пытаются дать им отпор в течение кучи часов. По всей локации происходят взрывы. В воздухе летают органы с разной степенью прожаренности. Видимость теряется в фонтанах крови и красноты от нанесения урона. Атака проходит удачно. Бункер раскренебенивает в хламину. Это безумие. Это Спарта. Когда новый мульт. Войска негодуя. Охудеть. Капитан, нас берут на абордаж. Стреляй в голову! В нашей молодости стреляли вилками, потому что тогда винтовок не было. Ну, вроде все верно. А потом я выбегаю, как давай лупить по ним из пулемета. Чё, ты что ли мне геймплей из Medal of Honor пересказываешь? Не, это просто цитата одного из воевавших тогда, окей? Хорошо, 4. Yes! Так, кто хочет ответить пересказ романа «Преступление и наказание»? Может, ты, Дима? Да не, мне что-то не хочется. Да я знаю, ты хочешь. Да откуда вам что-либо знать? Давай же, выходи. Да не. Тогда тебе кол. Ты что делаешь? Ща я все расскажу. Что же ты овцами так подставляешь? Почему руку не подняла? Я же знаю, что ты прочитала. Я все о тебе знаю. Даже где ты живешь. Плачешь, как баба. Ну, что молчишь? Я собираюсь с мыслями. Блин, паника, я даже краткого содержания не прочел. Что делать, блин? Попытаюсь воспользоваться старой доброй логикой. Да поможет мне великая сила. Глубинный смысл данного произведения заключается в том, что любое злодеяние влечет за собой неминуемое наказание, на основе чего можно сделать вывод, что отсутствие злых деяний предотвратит любое наказание. Однако что вообще есть злодеяние? Ведь система оценивания у каждого своя. Что неприемлемо для одного, может являться нормой для другого. Соответственно, наказание несправедливо, а фильм «Повелитель стихий» — говно. Покажи само содержание. Как он старушку топориком шмякнул и все такое. Что? Да как вы смеете? Так поверхностно обсуждать этот рассказ? Но ведь это роман. Неважно. Это же величайшее произведение на свете. За подобное пренебрежение к нему стоит отрезать конечности. Я и не думала, что тебе так понравился роман. Вижу, ты точно его прочитал. Молодец. Главное, что он заставил тебя задуматься. 5 тебе.
Можно выйти? Да, конечно. Да, у кого большие яйца? У меня большие яйца. Пятерка. Ух, я в ударе. Думаю, дальше вряд ли что будет. Дима, назови мне все виды спиртов на оценку. О. Эй, чел, подскажешь, если что? Ок? Не-не-не-не, я тут просто мультфильм снимаю. Ну ты-то подскажешь? Ну, помогу, чем смогу. Спасибо, чувак, выручаешь. Эй, поможешь мне подсказать ему ок? Хорошо. Слушай, поможешь помочь ему подсказать? Угу. Спасибо. Эй, давай, отвечай. Метил. Чё? Метил, блин. Да метил, блин. Метил. Молодец, дальше. Метил. Этил. Дальше. Пропил. Пропил. Дальше. Жопа. Жопа. Да-да-да-да, давай дальше. Мутил, курил, тусил, косил, дебил, дверь запилил. Дальше, дальше. Все. Все? Молодец. Такой прям молодец. Времени немного напутал, но садись. 4. Хзеков, забирай свой табель и сваливай отсюда. С радостью. Я дома. Я сегодня не получил ни одной двойки, так что все должно быть кошерно. Ты оценки-то свои вообще видел? Нет. Так взгляни же. У меня ни одной тройки? Но ты же сказала мне утром, что... Да, я соврала. Но ведь хуже не стало. Наоборот, ты получил больше, чем рассчитывал. Если бы я тебя не испугала, ты бы и не подумал стараться. Ведь так? Ну, наверное. Так-то. Ты еще поблагодаришь меня, когда будешь поступать в универ. Ибо все твои действия отразятся на твоем будущем. Правда? Нет, блин, я тут просто так распинаюсь. Конечно, правда. Главное было показать тебе это. Дальше ты уж сам решай, как стоит жить. Привет, сосед. Я просто хотел извиниться за то, что всегда был таким уебананом и действовал тебе на нервы. Я просто хочу, чтобы ты знала, что на самом деле я всегда видел в тебе личность. Поэтому прошу тебя не злиться на меня. И надеюсь, что мы будем друзьями. Спасибо, для меня это много значит. Для меня это тоже важно. До встречи. Ага, пока. Сработало. Пара слащавых пафосных фраз, и я втерся ей в доверие. Теперь она наверняка даст мне списать, а может даже просто даст. Бугага. Я все слышала. Вот решебник с ответами на все задания. А родители мои свалили на дачу.